Вы не поверите, на что пошли люди просто ради любопытства. Эта дикая история из Узбекистана потрясла интернет. В Сухандаринской области двое мужчин поймали и съели двух редчайших розовых пеликанов. Птицы были занесены в Красную книгу, и экологический ущерб оценили в 206 миллионов сомов. Это почти 16 тысяч долларов за один ужин. Самое абсурдное, что браконьеры сделали это дословно из любопытства. Теперь их делом занимается прокуратура, а полиция уже изъяла охотничье ружье. За уничтожение краснокнижных птиц им грозит огромный штраф и до 5 лет лишения свободы. А как бы вы наказали таких любопытных гурманов? Напишите, пожалуйста, в комментариях и подпишитесь на мой канал.